Привет, как тебя зовут? Максимова Катя, А сколько тебе лет? 5. А что ты сегодня будешь исполнять, песенку или стишок? Стих. Ты первый раз участвуешь на конкурсе? Нет, То есть ты не волнуешься? не волнуюсь. Прям совсем-совсем не волнуешься? Совсем-совсем. Ну тогда я желаю тебе удачи и беги в соседнюю студию. Я уверен, что у тебя все получится. Давай 5. Скажи, пожалуйста, что ты сегодня будешь читать? Стих. А какое название? Борис Заходел, буква Я. Ого, здорово. Скажи, а ты сама выбирала это стихотворение или тебе кто-то подсказал? Мама. Мама подсказала. А тебе нравится оно? Интересное, красивое? Да. Ну, мы желаем тебе удачи, у тебя все получится, не волнуйся. И рассказывай прямо от души, а мы тебя поддержим. Всем известна буква Я в азбуке последняя. А известно ли кому, от чего и почему? Неизвестно? Неизвестно. Интересно? Интересно. Ну так слушайте рассказ. Жили в азбуке у нас буквы. Жили, не тужили, потому что все дружили. Где никто не столится, там и дело спорится. Только раз все дело стало из-за страшного скандала. Буква Я в строку не встала, взбунтовалась буква Я. Я, сказала буква Я, главное за главное. Я хочу, чтобы повсюду впереди стояла я. Не хочу стоять в ряду, быть желаю на виду. Говорят ей, встань на место, отвечает, не пойду. Я ведь вам не просто буква, я местоимение. Вы в сравнении со мною недоразумение, недоразумение, не более, не менее. Тут вся азбука пришла в страшное волнение. Фу ты, ну ты, фыркнул Ф, от обиды покраснев. Слам, сердитая сказала, В кричит, воображала, это всякий так бы мог, может, я и сам предрог. Проворчала П, попробуй, потолкуй с такой особой. Нужен к ней подход особый, вдруг промямлил мягкий знак. А сердитый твердый знак молча показал кулак. «Тише буквы, стыдно знаки!» — закричали гласные. Не хватало только драки, а еще согласные. Надо раньше разобраться, а потом уже и драться. Мы же грамотный народ, буква Я сама поймет. Разве мыслимое дело всюду Я совать вперед? Ведь никто в таком письме не поймет ни Б, ни Ме. Я затопала ногами, не хочу водиться с вами, буду делать все сама, хватит у меня ума. Буквы тут переглянулись, все буквально улыбнулись, и ответил дружный хор. Хорошо, идем на спор. Если сможешь в одиночку написать хотя бы строчку, правда стала быть твоя. Как бы я, да не сумела, я же не кто-нибудь, а я. Буква Я взялась за дело, целый час она пыхтела и кряхтела, и потела. Написать она сумела только я. Как зальется буква Х, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. О, от смеха покатилась, а за голову схватилась, Б схватилась за живот. Буква Я сперва крепилась, а потом как заревет. Я, ребята, виновата, признаю вину свою. Я согласна встать, ребята, даже сзади буквы Ю. Что ж, решил весь алфавит,
Если хочет, пусть стоит. Дело ведь совсем не вместе. Дело в том, что все мы вместе, в том, что все от А до Я жили, как одна семья. Буква Я всегда была всем и каждому мила. Но советую, друзья, помнить место буквы Я. Мне очень понравилось твое выступление, было очень эмоционально. Я думаю, нас здесь всех удивила эта маленькая красотка. А что думает по этому поводу экспертный совет? Катенька, ты большой молодец. Игриво, заразительно. Вот про букву Я очень хороший характер. Вообще у тебя все буковки получились со своим определенным характером. Вот. И ты, что самое главное, наверное, рассказала нам очень интересную историю. Вот, про все это нам поведала. Я думаю, и ребята, которые сидели, слушали, им тоже очень понравилось. И было интересно узнавать вот эту историю. Спасибо тебе большое. Дальнейших тебе успехов. Спасибо большое. Мы желаем тебе удачи. Спасибо. А я передаю слово